Конкурс патриотической песни традиционно проводится в нашем районе. Он призван воспитывать в детях настоящие патриотические чувства, такие как гордость за родную землю, любовь к малой родине и к России в целом. Участники конкурса выступали в трех номинациях – солисты, дуэты, трио и ансамбли. И в трех возрастных группах – младший, средний и старший. Участники конкурса показали хорошую подготовку. Лучшей среди солисток в младшей возрастной группе стала Арина Бурова из школы номер один, дуэт из школы номер два и ансамбль «Звонкие голоса» из школы номер три и радость районного центра досуга. В средней группе победителями стали солистки Наталья Деревенского из Новочеркасской школы и Ангелина Хакимова из Центра внешкольной работы. дуэты трио из Кульчумова и Новочеркаска. Лучшими ансамблями стали «Радуга надежды» из Центра внешкольной работы и «Апельсин» из районного центра досуга. В старшей возрастной группе участвовали только солисты и дуэты. В первой номинации первое место поделили Марина Власова и Юлия Рыженко. Также лучшим стал дуэт из школы номер два.